Так, всем доброго времени суток. Сегодня у нас конец октября. Мы снова на охоте. На охоте я не был недели 2 или 3, наверное, погода стояла такая неохотничья. И по слухам утки не было. Ездил на рыбалку. Хочется, как обычно, Сайга 12, 580 ствол, 192 насадка получок. Утка, как видите, присутствует. Охочусь патронами Азот, сибирский охотник, пятерка, без контейнера. 32 грамма у нас навеска. Так, утка, как видите, есть. Я немного припоздал. То вот я ее всю поднял, которая сейчас мотается, пока заплывал. Садятся рядом прям. Чучела пока не расставляю, пока мотаются, может быть, налетят. Я немного припоздал. Фермер перекопал подъезд к болоту. Пришлось ехать в объезд, там солончак. В общем, без 10-8 только заплыл. Погода +1. На проходе стоял лед где-то около сантиметра. Ветер 5-6 метров, наверное, юго-западный. На день обещают дождь и порывы до 12. Посмотрим, что будет. Если вот утка будет вот так вот летать, то в принципе охота будет удачной. Но это она сейчас мотается пока, потому что я ее поднял, когда заплывал. Пока до сюда дошел. Ну, до меня пока, в принципе, особо так не налетает. Посмотрим, что будет. Я думаю, что 5, я надеюсь, я возьму. Больше мне не надо. Вижу его. Сейчас пойду поищу. А, вон он. Готов. Ладно, надо его забирать, потому что ветер сильный, его сейчас унесет, я его потом буду искать. Хрен знает сколько. Высоко, тоже высоко. А вот эти вот. А вот эти вот рядом. Ух, ветрища, надо, блин, и того еще подобрать, но вон он. И этого сейчас унесет. 2 штуки уже есть. В принципе, только заплыл, нормально. Так, первый у нас есть. Вот он, селезень. Да. Крупный такой. Но вроде бы уже почти выленил. Чуть-чуть осталось у него. Подойти к нему. Иди сюда. Да нет, тяжеленький такой, нормальный. Башка уже зеленая. Еще пока не до конца отлинял. Пойдем сейчас того подберем, пока не унесло. Это тоже крикаш. Но это утка. Это, по-моему, даже покрупнее селезня такая уточка. Помельче, полегче. Она чучела сейчас бросить. В принципе, если бы они вот так вот летали, как утром, вон еще идут. Мне может даже патронов не хватить, потому что взял я с собой немного, да нет, летают. Взял я с собой патронов немного. Может быть, чуть больше пачки. Ну, уже сколько раз 5-то я стрельнул, наверное. Оставлялся, утка летает вот. Этих надо забрать, а я только приплыл. Этих надо забрать сюда, пускай сохнут. Ну и патроны, наверное, сюда тут тоже возьму. Их тут немного. Утка летает, на чучела находит. Надеюсь, что что-нибудь добуду. Чую, патронов надо было брать побольше. У меня еще 2 пачки в машине лежат. Я что-то подумал, что с такой погодой ничего не будет. Ну, если что, придется вернуться. Что поделать? Ну, да ладно. С собой где-то больше пачки. И я надеюсь, что хватит. Мне много и не надо. Ну, сколько утки. Ну, это уже не те, которых я поднял. О, вот этого можно пострелять. Это не те, которых я поднял. Это другие. Вроде подворачивают. Далековато.
Сандетра, походу, решила себе хатку построить, что ли. Старый мой патрон. Надо будет гильзы попробовать собрать вон те, чтобы не болтались здесь. Ну, вот эти вот вроде на меня идут. Отворачиваю. Экономить. Высоковато идут. Ну, вот это вот можно? Нет, пускай летит. Не, высоко. Пускай летят. Сильно высоко. Но на камеру может кажется поближе, но на самом деле высоко. Вот эти тоже. Но много их. Вот на меня идут. А я сейчас тут пока развернусь. А как тут еще стрелять? Ну и они меня видят тоже на чистом. Так, этот высоковато идет. Эти вот хорошо идут, но стрелять неудобно. Один есть. Где он там? Ага. Упал и все, что ли? Вроде комом падал. Надо пойти посмотреть его. Вот тут вот он падал. Здесь его нет, он вот сюда вот упал. Еще пузыри до сих пор. И где он есть? Под водой не вижу. Вот такой крикашек. Такой тяжелый, нормальный. Нашел еще калашниковских патронов магазин с весны, который у меня 5 штук. Тут магазин в кармане штук 8 и в жилете штук 10. Если что, вернусь, ничего страшного, время есть. Ну, 3 штуки есть. В принципе, мне еще пару штук и хватит. Мажу я так нормально сегодня. Этого пришлось еще и добивать. Патрон потратил. Сейчас я здесь пока раскорячусь. Вот пока я тут привстану хотя бы на колени. Ага, вроде немного далековато. В принципе, один есть. Он подранок. Теперь готов. Четвертая. Еще одна. И мне, в принципе, хватит. Но я еще маленько посижу, пока время есть. Нормы у нас дневной нет. 120 штук в сезон. Тем более, летать уже вроде бы как перестало. Так массово, как было. Ну, мотается все равно. Вот опять идет. Вроде бы даже на меня. Увидела. Вон идут. Уже не так, как было утром. Время 20 минут 10-го. Я думаю, сколько мне надо, я возьму. Большой табун, он подтянулся. Кружить, место искать. Может быть, налетят. Одиночек почти нет. Что-то одна кряковая утка мотается, другой вообще не видно.
хороша, что ли, на севере даванула, что он пошел. Так, ну эти точно не налетят. Нет, вроде поворачивать тут неудобно. Не буду я их стрелять, далековато. Поздно заметил его. Высоковато шел. Так, подранок тоже, да? Да что же вы все подранками-то? Блин, думал, как они у меня так подранками уходят. Вот шея свернута, это я, значит, добивал. Вроде и попадание, ну хорошее. А оно вон оно на вылет. То есть дробь, видимо, в тушке не осталось. Но это еще что? Где-то тут. Это вот самый крайний, когда я разговаривал, когда я уже собирался выплывать. Этому вообще досталось от души. Он весь в дырках. И они на вылет. Вот вам и недорогой патрон азот. Ну как недорогой, относительно недорогой патроны. В этом году подорожали с весны на 150 рублей. Вот и, наверное, поэтому они подранками и уходили, что на вылет. Уточка. Крикаш. Сегодня у нас одни крикаши, вся утка благородная. 5 штук у меня уже есть. Патронов у меня осталось штук 20. Штук 20 точно осталось. В принципе, я свою норму уже, ну, для себя выполнил. То есть, как бы, особо больше мне не надо, но время, дело в том, что время только 9:30. Утка летала, грубо говоря, активно минут 40. Ну, были налеты на меня, естественно, я промахивался и попадал. 4 штуки взял, вот 5-я. Не знаю, да посидеть патроны дострелять, да и, в принципе, можно уходить. Потому что в машину я уже возвращаться за патронами смысла не вижу. Дел у меня еще сегодня полно. Охота я планировал будет короткой. В прошлые разы утки не было, поэтому я с собой много патронов-то не брал. Думал, пачки 2 взял, оказалось немного поменьше. Они у меня рассыпкой лежат. Ну и в машине с собой, понятно, еще есть. Думал, утки не будет, а утка оказалась есть. Утки оказалось много. Не знаю, видно, не видно. Низом табун идет. Ветер сильный, они вот все низом мотаются. Вот это уже утка не кряковая, это что-то помельче. Это может быть лутки. По-моему, они на меня идут. Нет, на меня чуть приподнялись. Это может быть лутки или черки какие-нибудь. Далековато, непонятно. Лодку не могу спрятать. Там андатра он понастроила там под помостом под этим. Не могу теперь лодку запихать, спрятать хорошо. А они вот оттуда идут, и вот оттуда и вот видят ее. Тут я ее прям целиком загонял. А вот сейчас не могу. Только все еще летает, он там села. Ну, уже не так активно. Высоковато идут, стараюсь стрелять, чтобы наверняка. Поэтому пускай-ка они, наверное, летят дальше. Там еще солнце светит, слепит. Табуны все подходят и подходят. Тут он летают рядом со мной. Я сел перекусить. Время уже 10, я выехал. Вообще в 6 утра. 8 только заплыл. Пропускаю, не стреляю. Ну, буду стараться стрелять так, чтобы наверняка, потому что патронов мало с собой осталось. Табун пришел еще один. Как бы мне больше-то утки, в принципе, и не надо. Патроны достреляют, да поедут домой. Ну, летают. Прям рядом летают. Так, пропускаю пока я завтракаю. Еще пару табунчиков. Я еще заплыл поздно. Пока
доехал, там фермер, сука, дорогу перекопал, где я обычно заезжал. Проезда нет, пришлось ехать вокруг. Там солончак такой. Еле пролез, пока доехал. Пока дорогу нашел. Я тут дорогу плохо знаю, езжу редко. Как дорогу нашел, уже расцвело. 8 только заплыл. На проходе еще лед стоял сантиметровый. Там буду выходить, если не растаял, покажу. Лед сантиметровый стоял, пока его поломал. В общем, поздновато. Я зашел, сейчас вот время 10 утра уже. Так, ну поднялся ветер, прям кошмар какой. Конкретный такой ветрище. Патроны я, похоже, дострелять уже не успею. Осталось у меня их больше 20. Брал я с собой штук 40. Взял я 6 уток. Вот шестая как раз. Брал я с собой больше 20. Ой, больше 40. Ну не больше, я не знаю. Штук 40 брал, наверное. Осталось больше 2 десятков. Дострелять я их не успею уже. Время 20 минут 11. В принципе, сколько мне нужно, я уже добыл. Надо, наверное, уже потихоньку домой собираться. Так, это у нас селезень крикашек. Вот этот уже, похоже, выленил. Башка зелененькая. Вон, видите, какое ветрище. Волна, утка летать перестала. Так что вряд ли эти патроны дострелять успеют. Получается, зря переживал, что взял мало. Взял именно столько, сколько нужно. 6 штук я добыл. Надо как-то будет чучела попробовать на этом ветру собрать. Плыть вообще невозможно. Я думаю, можно собираться будет домой уже. Смотрите, какой утром в проходе лед стоял. Ну, где-то сантиметр есть, наверное, точно. Его в этом году воды мало. То есть прохода до плеса, на плесе-то вот воды, льда нет. Прохода до плеса недалеко. То есть я в сапогах прошел, поломал его. Не пришлось костюм одевать, как в прошлые годы. А то толстый, блин, сантиметр-то есть точно. Замучился я с утра ломать. Делать он здесь вначале тоньше, а там дальше вообще хороший. Иди сюда. Примерз. Ну вот он, утренний. Подтаял еще маленько. Дальше вообще толстый. Вот он. Взять бы его. Он такой толщины. Сантиметр есть. Такой крепкий. Наверное, последняя охота в этом году, скорее всего, все замерзнет уже. Последняя на этом болоте. Потому что оно рано замерзает. Оно небольшое такое. Большие озера, они еще не скоро замерзнут. За утро вот он обратно попримерз, этот лед маленько. Не сильно. Вот такой результат у меня сегодняшней охоты. 6 штук, 3 селезня, 3 утки, вся утка криковая. Другой утки я в принципе особо и не видел. Налетал один табунчик, ну далеко пролетал. То ли лутки, то ли черки, так и не разглядел. 2 селезня прям вообще хорошие, такие уже, можно сказать, полностью облиняли. Один не совсем. Эти 2 прям совсем крупные. Честно говоря, ожидал я худшего, там рассчитывал, может, на пару штук, потому что прошлые разы охота была не очень удачной. Ну, утки практически не было, поэтому брал я с собой, ну, немного патронов. У меня там 2 пачки было, одна из них была начата, я их сыпал в сумку и взял с собой. То есть переживал, что не хватит, осталось у меня ровно 15 патронов. То есть это показатель того, что утка была. Мазал я, да, мазал, не спорю. Мазал я много. Но мазал как? 2 эпичных налета, прям таких, я покажу их вам. Я прям хорошо так промазал. Только слепой мог не попасть. Ну и я, естественно.
Ну, а в основном так они видят меня, стороной облетают, там, издалека там на удачу стрельну, ну, в надежде попасть. Ну, естественно, не попадаю. Ну, особо, честно говоря, без надежды даже. Вот. Ну, в принципе, 6 штук, результат хороший, я рассчитывал на худшее. Собрал гильзы, какие смог, свои. Тут у меня даже с прошлой охоты есть, прям совсем ржавая. А потом их выброшу. Сыпал в коробку, там новые коробки открыл, уже высыпал патроны. Вот. Ну, охота, в принципе, нормальная. Сейчас поеду еще, покажу вам, что там натворил фермер. Все подъезды к болоту перерыл. Подъехать невозможно. Перепахал поле, засеял его. Жадный. Да вот на нем все равно ничего не растет, он уже не первый год это делает. Жадный. Ну, что поделать, ладно. Всем удачи. Не знаю, в этом году еще поеду на охоту или нет. Обещают погоду очень холодную. То есть сегодня 29, на 3 уже обещают, это мои следующие выходные, на 3 уже обещают минус 9 на день, минус 14 на ночь, скорее всего. Это болото уже замерзнет, другие озера большие, возможно, нет, а может, на них съешь. Вот что эта гадина жадная натворила. Нарыл там вообще. Он аж дорогу засеял. И все равно ничего не растет. Зачем ему это? Вот такие вот люди у нас. Ну, а я, в свою очередь, рад тому, что я не остался достреливать патроны, не пожадничал, взял утки сколько мне надо, потому что время уже начало 3-го. А я только еду домой. Пока щипал, пока собрался.